Звезда ярко горит. Маленькие звездочки ярко играют. А мы что делаем, спрашивается. Наконец-то взялась, собралась и решила раз и навсегда покончить с этим каминным процессом. Но буду немножко в порядок приводить. Все убрала. В этом году заранее решила, но опоздала. Хотела все белым-бело, чтобы здесь было и носочки белые, и все таких серебряно-белых, может быть, местами золотистых цветах было, но не успела. Носочки не успела, то есть заказала, доставят после Рождества. К Новому году все будет, у нас будет белый Новый год. Так, надо этих детей, это наши, да? Успокоить немножко. Уже не продолжила. Сказала, мы снимаем. И, естественно, пожалуйста, потише или вообще без звука. Сразу поняли, что хочу делать. Возьму. Что хочу делать? Лампочки прокручу на ветки. Лампочками поднимусь. Здесь немножко тюль. Эта ткань есть у меня серебряная. Специально для этого чего-то купила. Этим тканем и тюлю что-то соображу, как будто снег сияет, то все хорошо. И носочки пока не повешу, может быть, повезет, завтра доставят. Если не доставят, на следующее утро повешу, потому что каждое Рождество бедный Дедушка Мороз что доставляет, доставляет, а что забывает, в носочки кладет, дети просыпаются, ох, какое счастье. Что купил Дедушка Мороз? Да, Снегурочка с Дедушком Морозом в этом году себя плохо вели, ничего почти не купили для носочков. Что найду в шкафах? Ну, знаете, этот год минимально подарочный год. Что-нибудь сделаем, ничего такого особенного не собираюсь сделать, но нам нужен, не знаю, как это, умножитель, не удлинитель, а чтобы розеток много было. Ты знал, что одна из розеток не работает? По-моему, верхняя или нижняя не работает. Ты не знал? Я тоже недавно выяснила. Включаю этот разогреватель. Забыла, как называется, не включайте. Думала, только купили, уже сломался эта штука. Но оказалось, не штука, а розетка не работает. Ну ничего, сейчас хочу посмотреть, как оказалось, у меня уже есть такие лампочки, а я взяла еще 2 пачки, купила. Но лампочек много не бывает, как сказал кто-то. Столько лишнего провода. Так, одним слоем прошлась. Если не хватит, еще один пройдусь. Сына послали в магазин за этой розеткой, знаете, не удлинитель, что-то другого названия. Окей, это пусть, давайте включу, включу, посмотри издалека, если хорошо хватит или не хватит. Хватит, не хватит. Еще один прошлись путем, ну, чтобы яркий был. Оба работают. Как это значит? Наверное, замыкание, ну, что-то говорят, когда не включалась, потом поменяла розетку, сработала, значит, зря его послали в магазин. Не знаешь, когда эта штука нам понадобится. Но главное, хочу написать, если здесь не найдешь, никуда не уходи. Сказал мам, если в нашем этом близком магазине не найду, пойду искать. Пусть не ищет, потому что работает. Это очень длинный. Обычно здесь тоже делаю. А делать здесь как будто весь в снегу. Сделаю. Значит, сделай, если так хочешь.
Для него все равно. Так лучше будет. Я ведь знаю, я эти желтые не люблю. Думаю, почему я желтые купила? Такие люблю. Это больше на снег похож, чем это. Так что эти уходят. Желтый уходит. Белый приходит. По возможности туго хочу сделать, чтобы очень сильно светилось. Мы любим светящиеся деревья. Хотя у нас во дворе уже с лета деревья светятся. Почему-то взяли и на эти две деревья очень красивые лампочки связали. Смотрится, как постоянно у нас праздничный такой новогодний что-то. Столько вас не смогу заговорить. Так что я быстро-быстро это делаю и возвращаюсь. Верхний снег готов. Очень нравится, всегда так делаю. Не стареет для меня эта идея. Эта идея декора для меня не стареет. Ага, сказала. Это так. Здесь тоже снег, естественно, пойдет. Сейчас думаю занавеску использовать, потому что под ногами. Или же все-таки тюль взять. Посмотрим. Посмотрим, как занавеска блестит. Занавеска неплохо получилась. Пусть так будет. Но результат будет ясен после того, как включу эти лампочки, потому что этот материал более светло-белого цвета, а тюль такой, не знаю, не желто-белого цвета. Желто-белого. Окей, Арам чужим взглядом посмотри. Это для своих любимых сиблингов. О, I know, из чем уже? Донатсы принес. Guys, донат апреля. Сейчас у нас хоккейный матч будет. Пошел танцует с донатцами. Коханут смутузетки? Нет. Совсем неплохо, вообще незаметно. Разница между цветами совершенно незаметна, когда лампочки входят в дело. Только если бы это был тюль, думаю, лампочки лучше сияли бы. Или мне кажется. Может быть, мне кажется. Пусть будет так, как уже есть. Все, нянчиться не буду. Это год минималистики. Минимальные лампочки. В один год помню эти цветочки. Из долларового магазина разные размеры купила. Если так нечаянно туда-сюда положила. Так красиво получилось, но их уже нету. По-моему, закончились. 100 лет назад покупала. Эти немножко приукрашу. Так. Слишком сомневаюсь, что выдержит, естественно, игрушки, потому что реакции зверюшек еще не знаем. Здесь тоже захотят подняться. Тут ситуация уже совсем другая. Вазу разобьют. Ну, главное, чтобы себя не поранили. Сделаем пробное дерево. Посмотрим до утра, доживет или нет. Если доживет, подумаю, что-то еще добавить сверху. Наверное, что-то в этом роде, блестки, чтобы лучше смотрелось дерево. Хотя можно и сейчас. Вряд ли сразу возьмут и все удалят. Ах, неплохо. Не ожидала. Как интересно, эти ветки у нас, наверное, больше 10 лет. Есть вещи, которые покупаешь, год использовала или даже не воспользовалась, или что-то в этом роде, употребила. И
или не нужно, или бросаешь, или, в общем, как-то избавляешься. Есть вещи, которые каждый год все равно возвращаются к тебе. Это про эти ветки. Сидели у печки себе с пшеницей, совсем грустные, а сегодня они рядом с камином, праздничные, веселые. Никогда не знаешь, что будет в судьбе веток. Конечно, издалека. Ветки по своей фигуре разные, потому что они натуральные, не искусственные. Красиво. Совершенно другое планировала, лучше получилось, но все равно здесь что-то просится. Может быть, все-таки немножко тюли положу, чтобы как будто из снега они вышли случайно наружу. Сделаем. Вот здесь нам понадобится наша покупка тюлевая. Вот так вот, чтобы закрыть эту дырку. Если потом не поленюсь, если здесь тоже, ну, не буду, потому что если еще из тюли светилось, красиво было бы. О, есть у меня с батарейками эти лампочки с батарейками. Может быть, принесу как-нибудь, туда положу, если захотим. Захотим. Посмотрим. Знаю, что что-то отсутствует здесь, но у меня этого что-то нету. Может быть, по ходу найду. Олени туда расположились. Здесь еще эти маленькие сияющие поинсетти положила. Здесь силвер, там золотой. Ну, чтобы немножко такую праздную что-то хочу. Не слишком симметрично, чтобы было. Окей, включаем и смотрим всеми взглядами. Вашими, моими и чужими. Хорошо, что лампочки так двигаются. Или Арам? Думаешь, так нежнее? Так нежнее. Это выглядит, но это не люблю. Это тоже неплохой настрой, но такой грустный. Уходит, приходит. Пусть так будет. Все, я свое дело закончила. Носочки пока не хочу вешать. Очень надеюсь, довезут. Если не довезут, придется вешать. Минимально, красиво, со вкусом. Любим. Another cat. Еще один. Ну и, конечно, самое главное. Это бедная, просто ничего в этой жизни ей не интересует, кроме того, чтобы быть другом этих двоих неблагодарных, самоуверенных, как их еще назвать? Пусть пошел. Сейчас. И даже не боится. Дишер его чуть ли не... Все, точку выгнала. Потому что там разборки будут, не хотите. Все, эти тоже добавила сверху. Немножко белый такой снежный вид передала. Может быть, еще добавлю. Свечи поставила, но, естественно, свечи не буду зажигать, потому что здесь у нас материал на всякий случай. Ну, смотрится неплохо. Пока я здесь закончила. Пока. Шишки здесь повесила. Шишек. Пусть будут. И у меня еще есть большие такие огромные шары. Не нашли дети. Испарились. Все. Что делаю дальше? Арам, кто знает. Фрукты хочу. Фрукты съем. Энергию наберу. И, наверное, листы сделаю. То есть один большой лист делаю на ежик. Режу на 4, мажу, и торт готов.
Сейчас индейку быстро на глаз буду солить. Маринад положу. О, кто-то уже... О, так они хорошо все делают. Сегодня, кстати, наконец-то узнали имя нашего соседского ребеночка маленького. Сегодня Альма сидела где-то там в комнате и начала очень сильно лаять. И минут через 3-4 только кто-то подошел к двери, что-то доставили. Пошла, очень чуткая. Пошла, достала, даже имя не прочла, потому что столько заказала, думала, что-то из моих ордеров принесли. И смотрю, написано Фостер, но потом открыла, там детский что-то, говорят, такое не заказывала, но совсем для маленького ребеночка. Говорю, такое не заказывала, дай-ка посмотрю, какой адрес, какое имя. И смотрю, наш адрес, только имя другое, а здесь Фостер. Фостер, но не Фостер, Форест. Форест, если перевести, лес. Форест кто-то. Ой, извиняюсь, говорит, хватит разговаривать. Это же шея от индюка. В общем, детям говорю, когда оденетесь, утро было, отвезите, ну не отвезите, отведите товары им. Два ящика таких. И пока дети одевались, сосед пришел, говорю, ребенка зовут Форест, говорит, да. Говорю, это ваши пакеты. Говорит, да, тетя что-то заказала на ваш адрес. Видите, какой невоспитанный, наглый. Галимятичи, шутара, ичи. И притворяется глухонемым. Амоткес, Альма, хавацик. Говорю, как раз мы собирались вещи принести. И бывает, да, наши вещи им относят, но адрес наш. Anyway, в общем, так, говорю, хотя бы узнали имя ребенка. Итак, что мне делать? Хочу это мясные части дать этой особе. Знаешь, Хана, посмотри, Арам. Понял, что я рассердилась. Не решается сюда опять прийти. Там стоит и меня колдует. Гипноз делает. Ты все равно сердце старов. Амоткес, Ханихля. Весь хотел проглотить и с рук украла. Амоткес, чей спас, не ожидала от нее. Она все хотела проглотить, чтобы Ишхану не досталось. Если конна, она, если даже не голодная, съест, чтобы они не съели. Хангист, конна. Хангист, очень боюсь, что из-за этой спешки она не задохнулась. Хангист, сирюмкати. Ишхану дома. Обжора. Смотрю, что у нее еще здесь располагается. Еще замороженный. Вчера ночью достала из морозильника, сегодня за весь день. Видно, холодно, там еще лед есть. В этом году уже сказала, да, как буду готовить. Но в этот раз не в этом году. Но так еще не готовила. Обычно или целую готовлю, или только грудку готовлю. И пошла. Ага. Очень большая эта штука. Но залью столько понадобится. Те у меня уже не хочу их промывать. Это чистые, помыла немножко. А те нужно хорошенько промыть. Там тесто делаю обычно. Сейчас знаете, что делаю? На глаз солю. Geliyor. Hamur. Ich kann şu testi çıkarmalım daha böyle. Уксус добавлю. Уксус хорошо смягчает. И думаю, эти куриные запахи тоже удаляет. Где-то полстакана уксуса добавлю. Соль на глаз. Не спрашивайте, сколько. Хаджан.
Аса. Смотрю на курочку и солю. Я, наверное, никогда не перестану индейку называть курочкой. Пришла, говорит, Ишхан не доел. О, Гише пришла доедать. Шей хотела, говорит, может, дашь мне? Если не доедут, доедят, дам. Здесь еще у меня вялые всякие цитрусовые изделия. Грейпфрут, сок. Тоже цитрус хорошо смягчает и придает изумительный аромат. Можно сразу так туда положить. Ой. Там тоже придает хороший цитрусовый аромат. Но не хочу, чтобы горечь. У грейпфрута горечь больше, чем мандарины, апельсины или даже лимон. Грейпфрут очень горький. О, чеснок. Удалила верхнюю шелуху или не знаю что. Просто положу. Все равно хорошенько потом мою от всего этого и потом уже выпекаю. Имбирь туда положу. Тоже знаете, курятина любит имбирятину. Хотите? Такие кусочки. Большие, маленькие. Только для вкуса. Мед или сахар тоже хорошо подходит к куриному мясу. И вообще, мед очень хорошо подходит к маринованию. Занавеска на голову упала. It's okay. Наши дети вообще не смотрят, куда идут. Как хотят, так и идут. Ам, хочешь, стульчик принесу? Хотя ты высокий. Упс. О, разбили. Не разбили. Из этого самого удалили. Из дырки. Все, через 2 минуты починил. Талант такой. Ваша идея, чтобы перевести этот карниз наверх, это наоборот очень хорошая идея, но мы поленились. Уже все равно висит. Арамджан, потрудись, сестренки, на место, пожалуйста, положи. Молодец. Сидит себе человек. Разбил, нарушил и сидит себе, хоккей смотрит. Ака, нет, кошек на этом давит стар. Мои нервы очень сильно шатаются, когда вижу пустые туфли. Okay. Герой нашего времени. Пока он там трудился, я здесь почти целый килограмм вялых цитрусовых фруктов выжила. Думаю, если так продолжу, воды добавлять не надо будет. Столько сока добавила цитрусового. Но жалко эти. Ну, смотрите, мандарины в каком ужасном состоянии. Наши не едят уже засушенной кожей. Все должно быть в свежем виде. Все, а курочка не прочь. Что еще туда добавить? Черный перец, лавровый лист не добавляю, потому что если добавлять эти, нужно хотя бы покипятить немножко, чтобы аромат вышел. А так в холодной воде вряд ли они аромат выпустят. Так что беру и заливаю. И будь что будет. Просто прикрою и все. Еще вялое яблоко тоже не помешает. Пока вода наливается. Так, сделаю. Чтобы хотя бы немножко что-то передалось. Курятина любит яблоки. Еще немножко попрошу Армака во дворе поставить. Вряд ли кто-то сумеет это открыть и оттуда утащить нашу курочку. Вчера хотела во дворе поставить, чтобы растаяло немножко, но сказала, поставлю в кастрюле. И все почему-то удивились, как я рискую такое делать. Домочадцы имею в виду. Ракуны придут, съедят, кошки нападут, койоты придет,
Кто еще? Опоссумы придут. И опять я поняла, мы живем в лесу. Такое приятное чувство. Окей, вас заговорила, воду залила. Посмотрим, хватит или нет. Молодец. То, что и нужно. Арнакджан. Ох, запах цитрусовый, чесночный. То, что и нужно. Это я просто немножко хочу, чтобы мед и соль все вместе смешались. Поэтому так массирую и кручу. Купаю. Думаю, раз уж начала это дело, посмотрю, что из себя представляет этот арбуз, потому что хочу мариновать. Естественно, не будет такой шикарный, чтобы съесть. То, что и хорошо. Кто зимой ест арбуз? Только люди, которые в жизни арбуз не видели и хотят узнать, что же это такое. Вот так не сезоне арбуз просто кощунство кушать. Неплохой на вид. Ну, не мягкий, не слишком такой перезревший или незрелый. На вкус попробуем. Тоже хорошо хрустит. Молодец. Такой очень вкусно получается маринад. Айка, цемерюк кузек порцек тагас. Че? Видите, нормальные дети. Архабадстох. У него мания обнимать кошек. Кутес цемерюк. Мятка цейс мечтает, как циркалвалини. Мятка цемерюк. Амула? Такие? Кутес? I just don't want it. Знаете, почему не ест? Там косточки увидел. Укуси. Говорит сладкий. И с хрустом. Глаза одного полетели. Ха? Гайли. Хоп. Жалко, это маринад. Немножко покушаем, остальное маринад. Такой сочный. Видите, как разламывается? Слышите? Волосы хочу исправить, а то потом на мужа сердиться буду, скажу. Ты не видел, что волосы торчали? И снимал меня с торчащими волосами. А для него я всегда красавица. Поэтому. Позову детей, пусть кушают органик из нашего родного. Витамины. Никто не хочет кушать арбуз. Столько наговорила в адрес людей, которые зимой кушают арбуз. Это просто родной. Это не какой-то магазинный, искусственный. Только удобряли наши кошки. И все. Жалко. Почки будет чистить, наверное. Маринад не сделаю. О, этот посмотрим. Если этот плохой, маринад сделаем. Маленький. Косточки сохраняю, чтобы еще раз посадить. Очень сладкий, сочный, хрустящий. Видите? Она. Там как-то им очень полезно. Ahmet Kati, арсюна, чем ты война? Ahmet Kati. Она любит. Мечтает Kati. Сладкую часть. Любит. Kati стоит. Kati. Ага. Не умеет арбуз кушать. Что за собака? Ну, как ты, пусть так кушает. Кожу не может. То есть съела, кожу там оставила. Сейчас лучше я удалю. Иногда она так ест. Скажем, что-то для нее сварила. Или фрукт какой-то с аппетитом. Вот, к примеру, сейчас арбуз. Что я завидую
И представляю, что дети это кушают. Как цираче? Видите, она знает, что кушать. А если у нее сегодня понос будет, извиняюсь. Надеюсь, не будет. У нее очень чувствительный желудок. Ее должна кормить так, как она к этому привыкла. Немножко из рациона падает, скажем, фрукт какой-то дала. Хотя для нее очень хорошо, очень полезно. И муж говорит: ты чем ее кормила? Сердится. Говорю: не беспокойся, я виноватая, я это сделаю. Да, а хочу этот попробовать, этот другой. Уверена, это плохой, потому что так сделала. И, видите, мягкий. Уже ясно, что это плохой арбуз. Очень даже, кажется, неплохой. Надеюсь, не сладкий, а то это тоже съедим. Мягкий, точно для маринада. Это съем, естественно. Косточки даже не удаляю. Эти, как увидят косточки, все, конец света. Это не арбуз, им этот арбуз не знаком. Привыкли к своему искусственному, ужасному. Неплохой, но мягкость имеет. Сделаю маринад. Маленькую такую персональную порцию. На сегодня завершаю свою миссию. Очень много оставлю на завтра уже, сожалею. Но с детьми уже несколько дней перед Рождеством сидим вечером и муви смотрим. Рождественские такие неинтересные. Иногда бывают немножко нормальные, но в основном не знаю, что я буду делать с этим тестом. Думала, возьму, сделаю целый лист, разделю вот так. У меня крошки остались еще от дня рождения Бека. И этими крошками прикрою, получится торт-ежик. Но сейчас, думаю, все равно крем дочки мажут. Сделаем маленькие ежики. Но это на завтра, еще теплый. Завтра кремовые дела, завтра думаю сделать. Да, пусть остынет. Все равно еще теплый, уже 10 часов. Опоздала из муви. Молодец. Хорошо упал. Правда, боюсь, если я это так оставлю. Старший сын любит. В такие вещи влюбляется. Это удалю. Это в духовку. Пусть остывает. Потому что, думаю, очень даже хорошо будет ежики сделать. Завтра решим. Утро вечером мудренее. Крем не делаю сейчас. Иду пижама одевать. И с детьми movie time будем делать. Это тоже не успела. Подарки не завернула. Или развернула, завернула. Ну ничего, все успеем. В этом году я такая разная. Ну и хорошо. Не мелочусь, не парюсь. Свое удовольствие. Что успеваю, успеваю. В стрессе не падаю. Самое главное. Впервые перед Новым годом я не измотанная. Обычно бываю очень уставшей уже в эти Christmas время. Жду, пока Новый год тоже придет. Проводим и будем отдыхать. А сейчас все на месте. Ինչե как բոլորդ։ Но, այդ չես կարող ուտել։ Հիմա չենք ուտում, հիմա նստում ենք, գնացինք։ Такая сладкая собака. Это выключаем. Извиняюсь, я здесь, я еще здесь. Аркадьян Антрецир, он выбрал уже муви. Али, Бек, инструмент. И одеяло достал. О, у нас новый... Не одеяло, Эгина, плед. Ха, чекар. Смотрите, главная звезда пришла. Ну, кухцерыз. Она обязательно с нами должна сидеть. Без нее никак. Хочет арка съесть немножко.
Она говорит, мы танчать гадис. Этим старшим детям неинтересно, забыли, что в их возрасте тоже мучили меня своими Christmas movie. Окей. Ты чем контакт? So this baby girl can also sit with us. Так, Бекари. Алма, No, but ну-ка цель. Не кусаться. really